Всем привет, ребята, и сегодня я буду играть в Метель. Я только сейчас нашел эту игру в Play Market. Я ее недавно, скачивал. Мне не понравилось, потому что я даже из комнаты не мог выйти нормально. И это игра от создателя Schoolboy. Schoolboy тоже скачал давно. Про Schoolboy тоже видео будет. И еще сегодня выложу 4 видео. Или 3. Ну, играть. Так, принять. Так. Метель, инвентарь. Давай классический. Во. Новая игра от Linked Surf. Schoolboy Runaway. Ну, давай тебя. Что дальше? Ой, я его знаю. Вот, прямиком из Schoolboy Runaway. Я его видел, я читы скачивал. Так, ой, какая себе 60 FPS вот тут. Да блин. Классический. Что мне ее дальше нажимать? Стоп, что? Я знаю, я помню, когда-то играл такую страшилку «Младенчик в желтом». Пипец, страшно было. И там какой-то такой доктор постоянно преследовал нас. Ну-ка. Что вообще? Во, все, начать игру. Так, выберите главу, чтобы начать играть. Эмили, Юджин, Алан, Адель, Метель 2. Алан, давай. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице было метель, я шел, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Это по-любому доктор или ходит по лесу и смотрит на меня. из Schoolboy. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. И стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь в комнату. Кто он? Так, у него камера зависла. Нажмите. Я... Так. Отмычка. Нужно выбираться отсюда. Блин, вот я бежал с создателей Schoolboy. Так, молоток.
нас убить собирается? О, что? Так, это лампа из клуба. Доктор Рез. И нахрена он мне? Обрыв, провода. Чё? Это что? Не подается, может попробовать еще. Один. Это электричество. А что если... Нет. Эх, бочка. Вверх с электронным замком. А так не снимется? Нет. Отмычка, блин. 14. Рыба собрана. Может, мне какой-то подарок дадут? Подарок собран. Что? Это страшная или веселая игра? У меня вопрос. 3. Что это значит? Пип-пип-пип. Выключено. Электричество. Нам нужна изолента, видимо. Отмычка. 2. Может, где? Да ну нахер, выбью все двери вам тут. Роман, 2. Я тебе сейчас поставлю 2. Да ёпты. Куда, блин? Заблокатом. Скоба. Как его включить? Это панель надо активировать. И голова. А как? О.
тут у нас? Так. Надо делать кирку. Один элемент есть. А второй? Надо как-то туда попасть. Есть какой-то застеклен? Нет. Твою же мать! Кто это там шумит? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А это что за отчет? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. И что он сделает? Я его убью. Я его убью. И все, типа, игра окончена? А нет. От чего-то. Ничего. Электронный. Так. Откройте шкаф. А тут неограниченное количество попыток вопрос. Может это... Да, соса. Так, закроем. Да. Да. Нужен пароль. Пила совсем. Жаль. Дождь. Так. 2. 14. 100. Один, 2. 1, 2. 1, 2, 7. 1, 2, 7. 1, 2, 7. 1, 2, 7, 3. 1,
1, 2, 7, 3. Сработало? Пропущу. Вот это баба. Ну, вот так похоже. По названию. Так. Если у меня перевернутый экран, то извините уж. Это баг, но он не сильно мешает. Управление по... Да. Так, включу. Сов. Кислота тут в унитазе. Возможно, туда мы выйдем. Так, куда его можно применить? Кстати, звук записывал тот же, кто и записывал батю с клуба. По голосу можно понять. Так. Ну-ка. Нет питания. А лифт это не понял. Ну как туда выбраться? Да. Может, какая-то подсказка тут? Потайной ход. А где? Потайной. Ванную комнату после тщательного изучения я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я выписываю эту записку после
чего пытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению. Скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. На предыдущую поставлю. Так, сейчас. Какое дело было? Так, какой потайной вход? Вопрос. Так, не даст. Зачем нельзя взаимодействовать? Может, в шкафчиках дела. Цепочка. Не был дом. Воздух. И зачем он? Нет. В тисках. Заперто. Так, чтобы ее открыть, это связано с тобой. Боже. Так, может ванна что есть? Может здесь? Я смотрю. Надеюсь, не будет. Я думал, тут потайной ход. О. Может, у тебя как-то? Заперто. Заперто. А зачем это? Есть один. Кое-что. Кое-что придумал. Так. Может, где-то тут? Как выбраться, я не пойму. Не наверх, а никак. Может, по металлу. Он мне пригодится зачем-то, наверное. Заперт с такой стороны. Пилка. Пилка. Может, пила. Не. Пила. Я пила. Пилась.
Не куша или что это? Духотина. Может тут? Может. Ну и серьезно. Может где? Черт. А ну живо открывай дверь! А у меня сколько попыток? Надеюсь, много. Шут. И другой. Ну держись! Ах ты ж, дебил, вонючий, сраный, да, долбаный, Вы слышали, что-то упало? Кукла? Но у меня ж нет сестры. Может, мама хочет кому-то подарить. Тем более ее тут не было. Ладно. Думаешь, я не замечу, как ты начал игру заново? Да пошли вы нахер! Меня бомбит. Ну, давайте спиндран. Нужно выбираться отсюда. Черт. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Четыре, 3, 2, 1. Так, погоди-ка. Ну, голос такой же. Что-то здесь не так. Кто? Видимо, показалось. Я думаю, он скоро не закроет. Так. Сейчас будем быстро спидранить. Один, 2, 7, 3. Пропустить под пароль за рекламу.
если научиться играть, то я могу пройти ее. Даже, да, не знаю какого момента. Да. А там, наверное, показатель сложности есть. Черт, это же не моя комната, а брата. Нет. А почему? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Одни и те же фразы. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Блять. Фух. Так, ща. Так. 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 Гвоздодер. Так. Здесь тоже не на что надеяться. Так. Что у нас еще и где есть? Подарки? Черт. Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Блин, ящик. Видимо, показалось. А дверь? А, точно. А что упало? Не понимаю, что упало.
Что за шум, не пойму. Кислота. Помню, мне еще позадер был. Я его на ту хрень потратил. Пилка по металлу. Так. Нет, жаль. Что еще нет? Ну, ключ со стеклом. Блин, мне показалось, что она не какая-то хрень. Так. Да. Не помню, я этим открывал. Нет. Не этим. Ракирки можно повеситься. Ну серьезно, что? Может, с ванной? Да. Старая. Утка. Правильно, что? Скажите. Душитель, ну. Ай, да сколько можно?
все равно сейчас видео закончится, поэтому сейчас сделаю кое-что рискованное, только не знаю, где пошуметь. Всё. Может, на потолке. Ну, видео подходит к концу. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. И всем пока.